Привет, привет еще раз, девочки, мальчики. Я извиняюсь, завтра будет кармический такой вот у нас сильный расклад. Вымотал меня предыдущий расклад, сейчас будет коротенький. Такой, знаете, что на пороге, что на дороге и так далее. Ну, стучит, гремит, двери открывает, на порог ступает. Именно у вас. Итак, высшие силы, прошу вас, покажите мне, пожалуйста, какие события произойдут негаданно-нежданно. Так, давайте. У бусинки мои. Не буду сигнификатор делать. Что стучит? Что стучит? Так, что ей стучит? Прям вот-вот. Что ей стучит? Так. Что ей гремит? Что ей гремит? Двери открывает. На порог ступает. Так. И на Ленормане добавлю. И буду рассказывать. Стучит. Что стучит, мои бусинки? Что стучит? Стучит ей. Ого. Гремит ей. На порог ступает. И двери открывает. Офигеть. Ой! Ну, смотрите. Стучит. То есть это чуть подальше. Что стучит? Ого. Вы долго слишком ждали и не отпускали какого-то мужчины из сердца. Но я вам скажу, что вы над ним... Ну, как... Он от вас зависим, одним словом. Что вам стучит с ним? Вот вы сама вышли. И этих событий не избежать. Здесь есть предложение руки и сердца от этого мужчины. Офигеть. Стучит. Гремит. Когда вы уже думали, что ничего вообще не будет, и этот мужчина манипулятор, и не сделает никогда выбор, а вот здесь, вы понимаете, да, он хитрец, но он от вас скрывает очень многое. Здесь будет сообщение и предложение выйти замуж. Бумага официальная с печатью. Стучит, гремит, двери открывает. В ваш дом. Он. Тот, с которым не было долго сообщений, разговоров. Здесь радость от встречи именно в вашем доме. Переезд куда-то. И причем он идет с большими подарками. И на порог ступает. Вы не верите уже ни в любовь, ни во что. Вы переплакали уже все. Ну, вы думаете, что уже, наверное, нет. Наверное, этого уже не будет. Но тут на порог ступает быстро, негаданно, нежданно рыцарь жезлов. Это ваш тот самый мужчина издалека. Ночью приедет, негаданно, нежданно. Ждите на пороге. Обалдеть, это очень скоро.
Ну что, мои хорошие, будете ли вы рады этому? Давайте я просто посмотрю. Ну, здесь, да, идет нечаянная радость. А что вам... Нет, прямо я даже не знаю, как вопрос задать. Что на него так повлияло, давайте так. А что на него так повлияло, что вот он к вам едет? Что на него так повлияло? Ну, во-первых, он вас ревнует жутко. Но вы для него королева жезлов, которая умеет ждать причем. Дико ревнует королеву жезлов. И он говорит, она умеет ждать. Я ее никому не отдам. Нечаянная радость вас ждет. С чем идет? Вот после долгого молчания он идет, а вы не верите уже. Но здесь судьба сама вмешивается. Вы должны быть вместе по судьбе. И что? Звонок, смс-ка будет, что-то такое. Мужчина принял решение. Какое? Я иду к королеве кубков, к своей королеве кубков, которую я очень люблю. Ну, что ты хочешь от нее? Возрождение отношений. Девочки, здесь судьба, сама судьба. Не уйти вам, говорит, друг от друга. По судьбе вы. Если вы поссорились, значит, будет примирение. Идет он, как король Пентаклей, взять за вас ответственность. А выбор тогда в чем был? Что он хотел? Выбирал из кого, из чего? Да, будет вкладываться, потому что понимает, что вы в него вложили все ресурсы. Император ваш прям жесткий. Ну хорошо, ты... Какой выбор-то был у тебя? Ага. Ну, либо с деньгами прям вот... ну, деньги где были? Но там зато, понимаете, бездуховные отношения. Но зато деньги, стабильность. Ну вот, либо любовь, да? Да и зависимость-то была там, ну, действительно по деньгам. И что, переборол свою зависимость? Да. Лучше я, говорит, к ведьме пойду, к мудрой. Я знаю, что, выбрав ведьму, мужчина всегда будет и в ресурсе, и в любви. И она может все. И что? Да, это она, моя жена. И я ее ценю. Я для себя, говорит, уже считаю ее женой. Да, это ваш человечек из прошлого. Холодный, расчетливый. Девочки, прошла трансформация, он больше не хочет жить, как раньше. Что, понял что-то? Конечно, понял. Ты моя семья. Я тебе должен семью дать. А вот там по десятке мечей закрывается. И что? Хочу жить в гармонии, хочу в радости жить, хочу в равновесии. Хватит бояться, хватит, говорит. Не буду больше закрываться, буду за нее бороться. И пусть наш брак освещают на небесах. Ну что, я могу только пожелать вам, девочки. Нагрянет он к вам нечаянно и негаданно, как, я не знаю, снег среди лета. А давайте спросим, хоть приблизительно-то, хоть когда появишься-то? Нулевой аркан. Ну, или конец месяца, или прям вот внезапно. Ну, дурак же, он же такой неконтролируемый. Это, когда хочу, тогда и появлюсь. Ну, точнее. У кого-то через 8 дней, у кого-то с цифрой 8 связано, 18 через 8 дней. Что еще может быть? Да, ну на пороге уже вот король кубков, точнее. Вот говорю, внезапно и негаданно. Рыцарь мечей, это говорит о внезапности. Идет 17-е. Аркан старший 17-го, может быть, издалека едет. Причем сердце у него разбито. Но едет к вам, к императрице. Вы для него императрица.
Да, девочки, это кармические отношения едет к вам, чтобы наладить отношения издалека, по миру, помириться. У кого-то здесь, девочки, у кого-то здесь от 17 числа до 21 появится. Причем, почему-то мне с утра сегодня цифра 21 шла. 21, 21. Очко. Это его любимое число. 21. Я не знаю. Девчонки, ждите, мои хорошие. Ну, может быть, нет, не знаю, но башня 16-я. Короче, вот как-то так. Люблю вас, мои хорошие. Пока.